Всем привет! Удачи моя! Всем привет! С вами Алена и Юля. Положи расческу. Пожалуйста. <клево> и сегодня, как вы видите, у нас на столе разные предметы. Дед Мороз, Амей, Ракушка, и на моей маме Ц, и на натыке на, гномик Ц, И эти две фотографии Юли. И вот сейчас с кем я подробно придумала. я была. А это вот я была. Ладно, и вот. Котик. Mm -hmm. вот тут у нас тумочкой порожней. А вот тут а, иконки там стоят, и там воду я положила видны <coughs> видных. И так, тут нормально так, так все сложено. Так, на ну, начало, Юля, что положено положим на ути в верхней полке? Mm -hmm. а не что я думаю? Mm -hmm. Я думаю? Как ты думаешь? Я думаю. Юля, ти і так по українськи говориш. І по російськи ти по українськи і по російськи говориш. Дивись. якщо так. ми по тута? Ні. Якщо ви, ми тута, тута? Тут, тут... Тут... І тут повешем. Тут... Тут тільки полички, тут яка буде картина. Яка? Угу. Какая? Брай. І Юля вибрала... Ось Ката! Не так. Поднимаю, иду. иду. На утю, да, на эту палочку. И выставляю. Еще раз такая же самая кровать. Рекомендую делать, как мы. Поставьте на всю свою картину. Да, главное, чтобы она не пала. Кстати, у тебя тут картина чуть-чуть потрещина. И что она будет спадать, то ты быстрее туда бежишь. Так. На нижнюю палочку. На нижнюю хочешь? Так. А позже? А нижнюю? На нижнюю палочку. На Это я поставлю вот. А вот эти две насторожнее. А часики? А часики мы решили приклеить сюда, посерединке. Видишь, это Юля сама ты где ты взяла такие часы? А ты в маме на работе, я знаю. Блин. <свят> так. Скотч у нас. Юля пока что ждала скотч. Да, я сейчас. Вы пишите, что у меня такие беспорядок. Мы тики проснулись. На, Юль. Юля. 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 <свят> Ой. Смотри, смотри, <свят> А потом мы берем какую-нибудь Щось таке беремо, але і отручує. Да, У нас тут випало Юля, а тепер ти рішаєш, куди нам це покласти на яку паличку. На Харківсток. Як я роблю, Діз... це я отак. От Ви до картину не ложите. Кое-что там огнёвика, что у вас есть, что за мое что, придумайте, каких ты хочешь Мороз. И теперь мы будем бурать кушку. А знаешь, что я думаю? Давай. Я думаю, что Д... Дед Мороз должен быть на нас на столике. Часики. Часики. Вот, смотрите, вы. если у вас есть такая кровать? Да вы посмотрите. Скотч. Держи скотч. Возьми ножницы. Так, я пока камеру положу. У нас технические. Юля, Я сижу на Тут, такие чайки виситы, висит. Что мама твоя не пометила. Угу. Слева, так, Юль, Дед Мороз у нас будет тут ну, стоять. А что насчет этой рядкушки? Послушай. Может... Когда? Когда? Куда мы будем ложиться? Мои две думочки порожни. Я дизайнер, я думаю положить сюда ракушку. А вот тут она, сюда. Куда мы эту я ракушку поставим? На цемент. Иди поставим. Вот сюда. Вот Положить. Смотри, на эту или на эту палочку? Поклади на ракушку. На ракушку. Вот кица выглядывает с ракушкой. Положим эти резиночки две куда? Эх, смотри, я пока что не придумал. Пока что положим. Э, а Дед Мороз... Он... Это же Дед Мороз, да? Это же Дед Мороз, да? то я, видно, на... знаешь, я хочу? Я хочу его положить сюда. Вот, сейчас я А я хочу, смотри. Куклу -ку <свеч> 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 И после этого у нас будет дед. Возьмите какую еда на наваричную игрушку. И я иду и кажу, возьмите игрушку и получить последний вашего столько. А потом возьми часики. Бу я і поставте біля того діта мороза. Дивіться, моя кіценка що зайлась. Так. Куди його далися? Так, а тепер приступимо до мої дві полочки. На Юліній ми полочки все розставили, і не все. Що ти хочеш все полошеполо? Жити на свою полочку. Я хочу еще положить резинки в твою, в твою тумбочку на резинок. Я зашла там одну резинку и да. уже. Я хочу положить свою полочку. Ой, то есть а. твой. Э, э, хотела положить. Ой, мою хотела часики <как> положить. Не, а мы сюда на наш столик хотели Хорошо. Значит, возьми часики. Э, вы можете положить положить Виля картины, або положить туда, как вы хотите. А вот эти две бусинки. И что у вас есть? Что так это бусинок? Я знаю, Вилли. Ой, ты мы шоколадка, поели. Моя любимая. Не раздражай меня, это, это моя любимая шоколадка. Ой. И вы, короче, кидаете свои бусинки. Ой.